Всем привет, с вами Грозная Рука. И сегодня мы будем делать кошелек из бумаги. Вот, кошелек наш. Открываем его. И закрываем. Так, вот, открыли. Вот. Для этого нам надо обычный двойной листик из тетрадки. Вот он. Тут у нас уже сохнуто. Переворачиваем листик. Да, вот, ой, перевернули, вот. Потом по этой линии мы сгинаем листики вот так вот. Потом нижнюю или верху вот так вот делаем. И по той линии вот так вот. И на место ставим. Переворачиваем это все. И вот получилось вот так. Вы видите, да? Потом мы сгинаем 1 миллиметр, а не 2 или 4 миллиметра по углам. Вот так вот. Кошелька. На другой стороне так же самое. Потом вот тут вот так. Вот тут у нас есть такая штучка. И тут, вот тут мы делаем треугольничек. Так. Треугольничек. Оп. Оп. Вот какой тут треугольничек. Вот так вот. Вот это все мы обратно загинаем. Тут мы все обратно сгинаем. И вот у нас такая штучка получилась пока. Дальше мы это все конструкцию сгинаем по нашей линии, которую мы уже сделали. И вот наша уже основа почти готова. Основа почти готова. Потом мы... Так, сейчас поближе покажу. Потом мы берем вот это. Вот, да. Вот, видите? Вот это. И засовываем вот... Вот как... Так, где она? Вот сюда, вот сюда. С этой стороны и с этой. Так, я вам показал, так что я сам это сделаю. Вот сделали с одной стороны. Вот начинаем делать с другой. Вот с другой стороны. И вот скотча не надо клея. Вот мы сделали вот кошелек наш. Вот первое отделение, а вот второе. Потом мы это сгинаем на чуть-чуть, чтобы его потом... Давайте поближе покажу. Вот так вот мы его сгинаем. Вот так вот. Чтобы потом вот это загинать вот сюда. Чтобы он закрывался. Так. И вот наш кошелек готовый. Вот можно его закрыть. Сюда можно ложить карточки и денежки. Всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки. Всем пока!